Солнце Лады, яви ослепительный лик свой в шорохе карки и сладостных звуках сертаки. В бойне троянской и жаркой постели Калипсо не позабыть Одиссею, любимой Итаки. Груды камней, где и места для пастбища нету, старый дворец, где сутулая ждет Пенелопа. Стоит рваться туда, огибая планету, спорить со ссылой, глаз выжигать у циклопа. Но не свернуть кораблю от поставленной цели в топоте конском и мате ахейской атаки, хрюкая хряком меж ног золотистых цирцеи, не позабыть Одиссею, любимой Итаки. Он воротится туда стариком, не героем, дом развалюха, жена в седине и морщинах, где же трофеи, дабы ограбленной Трои, где ордена, что так ценятся нынче в мужчинах. Но не обманут герой ни Арес, ни Эрос, не поглотит Посейдон в атлантическом мраке, в жарких краях и полярном сиянии Эос, не позабыть Одиссею, любимой Итаки, в горе и странствиях, лица упрятав в ладони, в зною пустынь и холодном арктическом дыме. Кто бы мы были без этой легенды о доме, горстки камней, что наивно считаем своими.